Пешеходы вынуждены уповать на волю случая и вежливость водителей. Однако трудности есть не только у них. Выехать с близлежащего поворота, к примеру, здесь, на Колосе, дело нелегкое, а главное не быстрое. Ждать готовы единицы. Особо спешащие нарушают правила дорожного движения и создают аварийные ситуации. Мы простояли более 20 минут и не единожды вступали на пешеходный переход. Лишь при виде камеры водители стали останавливаться, и нам удалось перейти дорогу. А вот эти женщины едва не попали под колеса несущихся с бешеной скоростью автомобилей. Вообще, конечно, трудновато. Идешь и переживаешь. Должно быть здесь вот как в цивилизованной стране. Подземный или надземный переход, и все. Мы переходим дорогу здесь каждый день с риском для жизни, буквально. Вот мы очень просим городские власти принять срочные, просто неотложные меры, потому что перейти дорогу, вот я с ребенком, водители не смотрят, женщины, дети, они думают, что это трасса, потому что здесь близко въезд в город. Там дальше перейти тоже нельзя. То есть вот этот отрезок от вокзала до супермаркета, он просто опасен для жизни. Причиной поломки светофора стал вышедший из строя кабель. К слову сказать, кабель проложен по асфальту. Со временем он стал выходить из небольшого углубления на проезжей части под давлением автомобилей и, естественно, порвался. Перепады напряжения, частое отключение электроэнергии также делают свое неблагодарное дело. Микросхемы светофоров попросту сгорают. Очень часто у нас бывают из-за перепада цвета, из-за них и в день бывает в одном месте несколько раз светофор сбивается. При обнаружении тому наши сотрудники замечают или просто граждане, водители, когда видят, звонят нам, мы дальше уже сообщаем тем службам, они выезжают и устраняют эту проблему. Всего в Сухуми 24 светофора. Работают они более-менее исправно. За этим следит транспортный отдел администрации столицы. Большинство в режим ожидания уходит после 11 часов ночи. А вот с утра включаются они по-разному. К примеру, этот светофор возле кафе «Ледник», несколько по улице Генерала Дбар регулировать движение начинают лишь после 9 часов утра. Это сделано для разгрузки республиканской автотрассы, которые в утренние часы пик загружены. Светофоры у нас работают... Вообще есть ГОСТ, есть стандарт, где-то в 12 часов ночи светофор отключается, то есть ставится на аварийный режим. Они желтые, мигающие, потому что нет необходимости, чтобы она работала ночью, потому что там есть микросхемы очень дорогие, они просто не выдерживают, чтобы они постоянно работали. То есть нет необходимости, чтобы они были включены. Помимо светофора есть дополнительные знаки, которыми надо соблюдать, и все, будет все нормально. Сотрудники ГАИ напоминают водителям, при проезде перекрестка с неработающим светофором необходимо руководствоваться знаками приоритета. В свою очередь, на таких перекрестках, как и на обычных нерегулируемых пешеходных переходах, пешеходы имеют приоритет в пересечении проезжей части. Правда, чтобы попасть на другую сторону дороги, все же необходимо убедиться в отсутствии транспорта. Нисфа Аршба, Эльдар Дамиров, Беслан Джинджоли, Абхазское телевидение.